ремонтом займемся. И сегодня будем бороться со стуками в подвеске. Ох уж эти стуки и прочие бряки и сверчки. А куда от них денешься при наших-то дорогах? А в данном случае владелец этого гольфа жаловался на громкий металлический стук при проезде неровностей. Итак, осмотрим ходовую часть. Учитывая, что машинка в возрасте, греметь тут может что угодно. Вот хотя бы взять кулису. Это уже не люфт, а настоящая болтанка. Но громко греметь металлическим стуком? Не, кулиса вряд ли. А вот и трубки тормозные с уровня скрипежей доболтаются. Однако громко стучать? Нет, не могут. А вот поставить их на место надо срочно. А то не ровен час и без тормозов оказаться можно. Стойки? Ну да, тоже не в идеальном состоянии. И пыльник, и отбойник. Но что без люфта, да и амортизатор сух. Пока будут в роли подозреваемых, но не более. Смотрим дальше. Вот рычаг в случае износа заднего сайлентблока греметь железом по железу будет. Однако, один рычаг менялся, а второй в норме. А вот еще один подозреваемый попался – рулевая тяга. Люфт явный под пыльником прощупывается. Однако, владелец жалуется на громкий и резкий металлический звук. Так что, скорее всего, не тяга, но что? А все оказалось до безобразия просто. Стучим по колесу кулаком, имитируя проезд неровностей. Виновником оказался тормозной суппорт. Стоит его прижать, и стук пропадает. Распространенная болячка у корейских машин, но, как показывает наш опыт, встречается и у японских, и европейских автомобилей. Беда не страшная, но дискомфорт в езду вносит.